С виноградами мы не гонялись, просто делали то, что могли. Мы с душманами яростно дрались за свободу афганской земли. Не забыть фронтовые нам будни, марш-броски и засады в горах, и палящее солнце в полудню, и скрипящий песок на зубах. А когда возвратились обратно на российской родимой земле, поминали друзей многократно, что погибли на этой войне. До сих пор ноют раны средь ночи, искупая мужская слеза, заседлает усталые очи, что ж сделала с нами война. Thank you.